Черная вдова пропаганды Маргарита Симоньян снова попала в эфир, чтобы поделиться своими глубокими знаниями в галузе эпидемиологии. Она поставила диагноз Европе, и это не просто политический анализ, это справжняя клиника. То, что происходит с Европой сейчас, как ее кондрючит. Ее кондрючит так, как будто она заболела бешенством. Бешенство — это единственная в современном мире болезнь, которая имеет стопроцентный летальный исход. Если заразился бешенством и не сделал прививки, 100% умрешь. Отже, запам'ятаємо, Европа за версией лекаря Симоньян хвора на сказ и зараз помре, але звідки она взяла симптомы? Здесь спогадів про американську школу. Це не жарт. И вот симптомы у бешенства я не видела живьем, но читала про это. И когда я в Америке училась, мы проходили в школе книжку из литературы американской, не вспомню к своему, как она называлась, ну вот про это. Вот симптомы происходящего с Европой, они очень напоминають. А то что с з происходит, правда ж то світа боязнь. Ані нас почему боятся? бояться? что ми несемо свет. А при бешенстві из самых страшных симптомів света боязнь і далі вже прочее, прочее. Браво, це логіка божевільного. Вони нас бояться, бояться. Чому? А тому, що ми світло. А хто боїться світла хворі на сказ? Отже, вони хворі на сказ. Це ідеальний приклад шизофренічного мислення. де будь-який факт можна підігнати під власну маячню. Те, що світло, яке вони несуть, це темрява ракетних ударів, вона скромно замовчує.